Роз'яснити пункт 2 результативної частини рішення господарського суду Миколаївської області від 13.02.2017 року у справі номер 915, дріб 1329, рік 16. А саме, що рішенням зобов'язано товариство з обмеженою відповідальності Орель на дати виконавчого комітету громадської міської ради Миколаївської області безперешкодний доступ на огрожену земельну ділянку з загальною площою 0,24 гектари по вулиці Миколи Донграновського, 2. В місті Первомайськ до виробничого приміщення засторного цеху по вулиці Миколи Інгановського, 2А, місто Первомайській Миколаївської області. Саме тому наші. Наче... Ми, ми Я через, прошу через, хто руководитель комісії вашої комісії, комісії у складі, голова судяки Світлана Васильівна, заступник міського голови по комунальній власності, земельних відносинок та даних. заступник голови комісії, Гринчак Олексій Олег Євгенович, начальник суміш міста Значит, давайте или разговаривайте по телефону, я уйду, или давайте заниматься работой. Давайте да, делаете, да. Или... я поэтому вы вас очень вопросы? прошу, очень вас прошу. Валерий, Значит, есть я вижу права, распоряжение, вопросов нет. Нас Мне нас распоряжено ваше, это в принципе меня не касается. Меня касается исполнительная служба, и меня касается решение суда. Решение суда зазначено, я правильно понимаю, через мою территорию 23. 0,23 гектара, радианька 2А, пропустить 2, 2, 2, на 2А, а, на которой территории находится очень засолоченная. Правильно я да, это говорится? Правильно. Покажите мне, где 2А адрес. Нет. То есть вы утверждаете, что это 2А. Мы говорим о том, что я вас должен пропустить на территорию. Родянска, 2А. Чем вы подтверждаете, что это Родянска, 2 У вас есть какие-то... Это э... будет в суде А вы что? подтвердить даже не вы, подтверждали в суде по своему моему, по Родянска все, Родянска. все, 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 то есть у вас нет никаких подтверждений. Есть, Вопрос... выдел, у нас... Э, Чего вы Да нет, майму. что это есть адрес Родянска, 2А. Люди утверждают, что, что это имущество овощевыстровочного цвета. Да? Значит, я утверждаю, что это никакой не овощезаточный цех, а это холодные склады, построенные мною. Будьте так добры, господин главный архитектор. Знакомы вам такие документы? Постанова про накладня административного стягивания? Да. Ну, вы ознакомитесь, если не знакомы. Нет, я Можно имею посмотрю. Можно я посмотрю? Можно оно оно в этом? Вообще, я документы? с вами не говорю, пожалуйста. Ваши, не ваше дело говорит в суде, вас. за ваши взятки будете рассказывать. Я рассказываю, и да. тут расскажи по вашим ответствам. Да нет, вы мне ничего не расскажете. Я принес документы, хочу, чтобы с ними познакомился судебный исполнитель который как ведет это... и он не имеет права к этим документам никакого что? и кто вас не спрашивает адрес советская 2 советская советская два значит что здесь написано значит протокол про порушение и припис значит где четко написано Интересно, что инспекция... инспекция да я зачитываю я прошу прощения я так понимаю что сейчас по виконавчу службу долучили до рейдерского захвата значит вами самовольно Будуются ведутся работы по строительству. Выкликай, выкликай склада. полицию, наверное. 28 на 6, 10 на 7, <как> подвала с э, входом 4 на, 8, 4 на 8, двух туалетов из э, керамического глиняного кирпича, ограждение из бутового камня без разрешения из полкома. Инспекция ГАЗ требует прекратить самовольное строительство. Это <такой> документ есть за адресу Советская 2. Советская Доктор, вот и... я утверждаю, Бел что... Бел Бел Александрович, это это понятно. Поли... Поли... Мы, jamais... нет... мы не, нет, Вызывай, повыше, что... -то не кто вот это такие, мы знаем. Мы, говорим с исполнительной службой, потому что они... Сейчас. Да. Паспорт с эксплуатацией на данном тебе сейчас. Мы сейчас, сейчас все дойдем, да. значит, в где, бы где, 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 пожалуйста. И вы поняли, да? да то есть да, проекты, да. протокол. То есть вы согласны в том, что чем это незаконное строительство, которое вел я, которое было зафиксовано ГАЗом, Ну не факт, я не, не могу сопоставить. Вы нас мы не, сюда... не знаем, о чем нас... мы говорим. Вы сюда я даже говорю, нет, мне... стоп. Я вам показал документ и спрашиваю, это документ или нет? Документ ГАСКО. Документ, или вы думаете, вы думаете что вы не будете сидеть? Будете сидеть? Если вы будете так громко так разговаривать, так я, я с вами разговариваю. Да я не, то не разговариваете со мной и не хотите. И я не хочу с вами разговаривать. Вам надо Родянская 2, я вам показал. Родянской 2 здесь нету. Нет, нет, у меня вот документы, которые подтверждают, что а это нет, склад нет. холодный. Идем а, дальше, дальше. Дальше. а эти документы Идем ничего нет. никому не подтверждают. Это просто подтверждают. Э, документ. Э, то, что могло бы подтвердить, это был, был бы вытек с реестра нерухомости. Вот тогда можно было бы что-то предупредить. Олег Евгеньевич... Там может быть написано все, что угодно. Олег Ивеневич, можно. Вопрос вас да, просто... Пожалуйста, только некво. Я сейчас на данный момент тоже спрашиваю.

я не очень понимаю, что... Дельноземельный... Хорошо, задают по другому вопросу. Земельно-земельный кодекс. Земельная делянка. Может сдаваться в аренду, если на ней находится бесхозный предприятие. Может сдаваться Вона буде мають зіменити називають юристами. Ви знаєте, що я не юріст. Даю відповідь: земельна ділянка, якщо вона не звільнена, тим більше антипітальний будів, не може здаватися, може здаватися тільки комунальна влада. Я в принципі це не селищі. Це підтверджуючий факт того, що земельна ділянка Аріель була здана Володимир Зеленський. Коли вони уже будуть сидіти, га? Давайте выконаем, не будем. Порошенко обещал ваше... садыть. Янукович. Давайте его выконаем и пойдем дальше. Родянская 2А. Правильно я говорю? Родянская 2А. Я вам показал. Вы этих из реестра. Это радянска 2. Пусть идут на Радянскую 2, куда хотят 2А. Общая проблема в том, что тех документаций по адресу Родянская 2А и 2 не существует. Поэтому точно определить стоп факту. подождите, мы... Просто берем возвращаемся до тех будинков. Город может одно единственное. Так как оно уже доказано через ГАЗ, что власть Капралова, как бы там ни было, город может либо смусить его... Але сністі, все валерійовичу, громадському районного відділу державної виконавчої головного територіального управління юстиції Миколаївської області при примусовому виконанні наказу номер 915 1329 16 виданого 10.05.2017 року господарські до Миколаївської області про зобов'язання товарельно дати доступ виконавчому комітету Пермаської міської ради з висунювального цепу побулиці Грановського 2 міста Первомайська присутність. Через два, через ну, ви прочитали, про, прочитали через. Два. Нет, я запер... mm -hmm. через викочний день. До заболювального цеху, по вулиці Вінгановського два. Ні, no. це не 2, правда. 2А. Дозволювальний цех 2А. Зачем а? же ж виходить? Територію два. Присутності. Поправо Валерія Олександровича, керівника ТОП-Орель. Комісію виконавчого комітету громадської міської ради у складі голова Суверко СВ. Це склад комісія Пінчак-ОЄР, Растеряєва ОВ, ОКутіна НВ, Науменко НМ, Полякова ОС. Встановлено керівником Коворель надано доступ до земельної ділянки вулиці вінграновського 2. На земельній ділянці виявлено три будівлі. Ці самі будівлі схематично відображені на плані земельної ділянки. Крім цього, на земельній ділянці виявлено приміщення вбиральні, інших споруд немає. Виявлені приміщення сфотографовано. Приміщення номер 1 файл Пі 90423, дефіз 153.210. Приміщення номер 2 – Файл Пі 90423. Дефіз 153.224. Приміщення номер 3 Файл 904 90423, дефіз 153 232. Приміщення номер 4 Файл p 904, дефіз 153.249. Затвердження працівників виконавчого комітету Парамайської міської ради засолювальний цех та приміщення за номерами 2 та номер 3. Затвердження боржника засолювальний цех на земельній ділянці відсутній для продовження вчинення виконавчих дій. Необхідне витребування технічної документації щодо номерів файлів, з якими було вас, новлено ви вже за е, е, номер файлові. Ви приходили два а пишете про два. Потому мы сейчас находимся на территории 2. 2. А мы не О, лезвие, вы, вы должны пройти вы территорию. Пошел, щас, пройти щас, щас, сейчас, щас, сейчас, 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 Значит, у вас здесь написано, значит, что вы обнаружили вот эти, вот эти, вот эти помещения. Да. А почему вы не пишете, что вы обнаружили эти помещения по адресу Радянска 2? Да. И, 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 почему 4, вы их обнаруживали на другом адресе? Вас посылали на адрес 2А, вы пишете, что обнаружили на адресе За словами а, значить, представників виконавчої комісії, засобільної цех це приміщення за номерами 2 та 3, зі слів а, керівника 100 орель, це холодні сходи, холодної немає. Для продовження виконавчих дій потрібно уточнення до матеріалів провадження, чим що буде витримано технічну документацію на усі будівлі. з це варіантом дій,